Стихотворение, которое я читала очень много лет назад, первый раз, и больше ни разу не читала, потому что тогда для меня, мне кажется, было трудным. Вот я с вами сегодня и поделюсь. Волчица. Я словно загнанный зверь, и сердце бездумно стучит. Захлопнув ушедшего дверь, свобода уныло молчит. Зачем мне одной новый день? В нем боль души и тоска. Волчица усталая тень, безмерно по духу близка. Боясь, обхожу стороной места, где живет человек. Охотника пулей шальной окончится, может, мой век. Бегу от жестоких людей, боясь оглянуться назад, а цепкие лапы ветвей рвут тело до крови и злят. И волчье сердце болит, но бьется в такт все равно, завоет оно, заскулит, кто искренне любит его. Луны ледяное лицо дрожит от мерцания звезд. Замкнется забвение кольцо петлей недосчитанных верст. Бежит по забытой тропой. Глаза желтым блеском искрят в ночи, потерявший покой. Вдруг чей-то почувствует взгляд. Кто ты такой? Назовись! Зачем потревожил судьбу? Обратно идти? Берегись! Ведь там не пройти никому. След прошлого смыли дожди, обманом сорвавшись с небес. Вернуться назад? Отпусти иллюзии дерзких повес. Не верить — жестокий удел, не верить — вот участь моя. Охотник, что пулей задел, поранил мечту. Я — ничья. Так ты убегай, торопись. В тайге, пряча гнева слезу, тебя не пущу в свою жизнь. Знай, волк, я тебя загрызу. Бесстрашный и грозный оскал горячим огнем обожжет. Волчицу он эту искал весь век, что надеждой живет. Волк замер, сомнением дыша. Уйти ли, но ритмом виска услышит волчица душа. До боли безумной близка. Okay.